Здравствуйте, господа председатели. Меня зовут Сергей из города Одесса. Я хочу с вами поговорить о рынке недвижимости в, Одесском, в Одесской области. В данный момент этот рынок умирает. Виной этому жадность, лень, некомпетентность, отсутствие общей организации, как следствие отсутствие общей информации. Информация в этом бизнесе самое главное. Значит, смотрите, что я предлагаю. Я предлагаю управлять рынком недвижимости в, Одесском области, в Одесской области нужно пройти три этапа. Первый – это создать департамент недвижимости в Одесской области. Второй – это создать сайт общей информации, потому что у каждого агентства своя база данных. Все остальные информацию они где-то вне. Ну и третье – создание общей корпорации всех работников недвижимости в нашем регионе. Что такое, что в собой представляет наш сайт? Сайт абсолютно закрытый внутреннего пользования для работников. Вот, это его огромное преимущество, потому что это даст возможность зарабатывать всем риэлторам. К одному пришел человек, он может найти любой объект, который есть вообще в любом агентстве недвижимости в этом регионе. Идея проекта, пожалуйста, на экране. Я прошу вас обратить внимание на пункт В. Пункт В – координация рынка. Координация заключается в следующем. Создание общей базы данных, школы риэлторов. Создание черного списка клиентов, которые пытались обмануть, черного списка риэлторов, которые ведут себя непорядочно на рынке. Вот. Ну и юридическая защита, плюс договора. Потому что если одно агентство предоставит какой-то договор, человек его не подпишет, придет другое и сделает то же самое без договора. Нужна организация. Все вместе мы сможем внести этот договор и без него не работать. Вот. В дальнейшем особые условия. Особые условия в том, что проект должен запуститься одновременно. То есть эта база нужна всем только тогда, когда в ней есть все. Если там будет там, половина или меньше, то как бы эта база никому не нужна. То есть проделанная работа, у нас создан пробный сайт, и в течение года мы проводили переговоры, 40% руководителей, из, которых, в общем, из всего рынка мы поговорили, 40% руководителей 1. Все готовы платить деньги за такой продукт. Дальше. У нас есть конкурент, это человек, один из руководителей филиалов, которым мы обходили. Вот. Дело в том, что э, он, он нам потом звонил, предлагал работать совместно, мы отказались, мы говорим, мы сами справимся. Он создал нечто похожее, мы говорили э, руководителям то, что они должны слышать. Вот. Мы говорили только о сайте. Он создал такого плана сайт. У него 20% рынка сейчас, в Одессе 158 агентств зарегистрировано. Некоторые из них это конторы по отмыванию денег, ну говорим, называем вещи своими именами. Около 130% это реально. Вот. 20% у него там, э, 15-20 агентств мы подключили. 15 секунд. Понял? <связать> э, наши конкурентные нации. преимущества. Первое. Это нам не нужно искать потребителя. Все люди готовы платить за это деньги. Э, э, второе. Масштабность идеи. Мы не просто э, сайт, мы координаторы рынка в регионе. Мечта потребителя. Это, это то, что нужно сделать. Спасибо. Так. Включите деньги. Чтобы рынка задавали вопросы заделал. и видели. Объем инвестиций 212 тысяч долларов, если быть точным. Мы, ну, естественно, по ходу действия мы попробуем где-то что-то сэкономить. Это производственный момент, будет дорабатываться сайт, там все будет варьироваться в зависимости от сложности задач. Вот. Я, к сожалению, не финансист, я могу лишь в общих чертах все оценить. Сейчас, Вопросы задали. Есть философский вопрос. Есть человек, который украл у вас идею, вы сказали. А почему вы думаете, что он украл у вас, а не где-то в Америке или в Европе, где таких сайтов полно? я в этом уверен, потому что он со мной созванивался и со мной разговаривал, Конечно. предлагал делать это пополам. И вы рассказали ему идею по телефону? Нет, я идею ему рассказал, когда пришел к нему на прием, как руководитель. И вот. рассказал в двух словах, о сайтах, только о сайтах. И, и он сделал, И как сказать, подобие. М -м -м. Кто? Кем работает? А я еще не устроить? Я поясняю <laughs> просто какой конкретный. Дело в том, что мы обошли очень много агентств. Это один из руководителей. Он мне представился, что он руководитель агентства. Да? Вам известно о существовании вообще в Украине, не только в агентстве, в любом другом городе другой вот подобной базы единой для объектов недвижимости? Нет, Куда я знаю. бы куда бы все агентства выкладывали свои объекты. Да, то есть платить деньги, за потому что оттуда, они а все как готовы, вы, понятно. А как, как почему Думаю, их, их нету. Есть Смотрите, нет? Есть соображения? Смотри, Я дело в том, что сам работал руководителем на рынке недвижимости 5 лет, вот, и я сам мечтал о такой базе. Когда я общался... Но вы, наверное, все-таки маленькое агентство. Было пять филиалов, я не могу проводить. У любого агентства недвижимости есть объекты плохие, есть объекты хорошие для своих. Вы бы свои такие объекты в эту базу выложили для конкурентов? Я бы выложил туда все базы, потому что там будет всего лишь мой номер телефона. И суть какая? Приходит человек к риэлтору, он заходит в базу, и он видит все агентства недвижимости, все, все объекты, которые есть вообще на рынке в Одесском регионе. Об этой базе мечтают все. На данный момент человек приходит в агентство недвижимости, Ему сначала ищут внутри агентства информацию, когда они находят, делают то же самое, что и человек делал сам. Ищут объявления, созваниваются со знакомыми риэлторами из других агентств. Мой любимый вопрос. На что вы будете тратить 210 тысяч долларов? Рассказываю. 210 тысяч долларов я буду тратить в первую очередь на создание сайта. Подключение будет индивидуально. Подключение – это самая долгая процедура. Она будет длиться от полугода до года, потому что нужно будет создавать программу каждому сайту агентства недвижимости, а их около 130. Потом будет проведение презентаций, потому что это нужно делать одним махом, нужна будет хорошая презентация, чтобы все руководители на нее прибыли. Вот. Затем консультации пиар-менеджеров, бизнес-консультации. Затем нужно будет открыть офис, нужно будет набрать штат. У нас есть команда основная, но нужны будут, скажем так, рядовые сотрудники. Нужно будет платить им зарплату. Спасибо.